видео снимаю, так что... Привет! Маша, я снимаю видео. Да. Они становятся мягче. Мне нравится постепенно цвет. Такой момент, ко мне приходит вкусный поэт. Я моя, мой капитал. Осознание того, что я снова болтал. В этом языке таятся чудеса. Когда ее я слышу голоса. Говорят, чувствую правду, они не врут. Они все мне нежно плачут и пьют.